Вінниця з огляду на те, що у нас з вами попереду кілька холодних місяців і сезон шапок та капюшонів саме попереду. Час замислитись про здоров'я волосся. Чи можна додати йому блиску та сили? Як зупинити ламкість та випадіння? Відповіді будемо шукати разом. А зараз давайте запитаємо у Вінничан, якими процедурами користуються вони, аби волосся виглядало здоровим. Делаю маски і шапку одіваю обязательно. Ну, все такое естественно. Нічого ніякої хімії. самое головне кушать просто правильну правильно Все. Маски зазвичай з природних компонентів, які допомагають росту, живленню і взагалі близько волосся. Так само з природних компонентів рецепти там навіть можна травами спробувати. Але так то таке робимо рідко, коли є вільний час. Помила коски свої, гарно шампунька війшла. І потім уже окрему мисочку лию, оцет, розбавляю один літр води і одна столова ложка оцту дуже гарно допомагає. Якщо даже шампуні, то більш на травах одне одне час даже брали такі от з дьогтьом. Знаєте, так ну буває, що самі робимо на ромашці, на кропиві, листя сушимо і заварюємо. То зимовий період взагалі. Треба ховати волосся, напевне, щоб воно не було ушкоджене від снігу, від таких погодних умов. Масочки робимо з травок, трав'яні. Тримаємо ромашку, лапух. може корінь лапуха дуже добре допомагає. Так. В, принципі, в такі домашніх условіях теж жовток, там додається лимонна кислота, потім такі от. Такі домашні на півгодинки. Завернути чи достатньо того догляду, про який ми щойно почули? Ми запитаємо у нашої гості. Знайомтеся, до нас прийшла власниця салону краси Олександра Тетяна Карпук. Пані Тетяно, я вас вітаю. Здравствуйте, Танюш. Я вас теж. Рада бачити вас в нашій Заємно. студії. Пані Тетяно, зараз у нас, як ми вже говорили, холодний сезон. Ми носимо шапки, ми буваємо на морозі. В нас є центральне опалення, яке може пересушувати шкіру голови. Які засоби мають з'явитися в арсеналі жінки, панянки, щоб волосся все ж таки не втратило свій і силу протягом зими. Да, вы правы. Именно в этот период мы должны более тщательно э, подбирать уход за волосами. Мы должны в своем э, уходе за волосами иметь спрей термозащита, увлажняющие маски обязательно, э, шампуни обязательно, которые подходят именно по типу э, ваших волос, которые э, более тщательно улучшают э, конструкцию наших волос, э, увлажняют, потому что когда Холод, они становятся более ломкими, более сухими и происходит повышенная электролизация. Поэтому мы должны э, так же само обязательно дома делать маски, которые э, уменьшают эту электролизацию. Поэтому. А скажите, пожалуйста, на цих масках вот я пришла, например, до крамницы, чи до аптеки. Там має быть указано, что она нас тому, что занимается и Да, эффект. конечно, обязательно, обязательно шампунь, бальзам, маска. Конечно, пишется, что понижает вот электролизацию волос. Обязательно это есть специальная серия по уходу за волосами именно в этот период. Вы сказали про термозахист. Что має быть? Спреи, какие? Які... Обязательно, да. Термозахист, который я обладает термозащитой. Опять же повторюсь: когда у нас минус 15, минус 10, даже минус 3, это уже идет не очень хорошее воздействие на наши волосы. Обязательно надо масло, можно на основе органового масла, на кончике, чтобы они более были живыми и не такими секущимися. Потому что, когда уходит влажность, да, волос становится сухой, повторюсь, начинается сечение волос. Это тоже есть проблема. Это то, что нам показывают часто по телевизору, что волосы. Конечно, конечно, конечно. Волос Поэтому при помощи специального масла мы, можно так сказать, склеиваем, да, эти кончики и даем возможность им расти а, и удерживать свои а, полезные компоненты, которые наш волос а, содержит. Да, содержит. А, нас, пані Тетяна, волос. Давайте про что догляд за волосами. Он начинается, как правило, с розчісування. Здебільшого у жінок не один гребінець, а кілька. Ось ми там mm -hmm. підготували. Щасливо. Хотілося б, щоб ви прокоментували, якими гребінцями користуватися можна, а якими не можна. Смотрите, Тетяна, найголовніше, вот перше правило, їх да, много по уходу за волосами. Не розчесувати, пожалуйста, мокри вот жорстко, Треба спеціальним. Ну у нас на данный момент нету, но конечно лучше лучше. Ну, извините, ось, я лучше такие Я поняла. Можно и... начнем с полезного, да? давай Лучше таскрою. да, с полезного. Лучше расчесывать волосы это деревянная, да, деревянная грабинеть расческа, такой. да, деревянный такой грабинеть. Вот благодаря ему волос опять же, как мы говорили, не электролизуется, вот не поврежд не, пров... не повреждается и идет прямой массаж нашей кожи головы, наших луковиц потому что опять же из-за чего если хорошая циркуляция э, га, э, наших Крови, луковиц, есть. да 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 кровообращение идет хороший рост волос э, опять же и проблемы которые Сейчас мы, можно так сказать, рассматриваем, они уходят. Поэтому лучше, конечно, расчесываться, я советую, Ты... и мои мастера моего салона, лучше расчесываться деревянной. Да? Возьмем эту, это браш. С помощью этой расчески мы можем сделать очень хорошую укладку, вот, э, прида... э, придать объем. Лучше, опять же, пользоваться, когда браш, он идет с натурального ворса. Вот это и есть профессиональные браши. Вот, и вы предсто... волосы? да, конечно. Лучше браш, когда он идет на натуральном Mm -hmm. А вот такие, как их называют, э, рыбьячий скелет, через то, что тут есть такие просветы, что можно делать? Чи... Mm -hmm. Я поняла, э, это, э, это расческа, лучше предназначена для кудрявых волос. Да, Она очень хорошо кудри расчесывает. Вот. Э, так же само можно делать укладку с помощью, потому что, видите, есть здесь две стороны, да, более э, высокие, более низкие, это идет больше для корней поднимаем, а здесь идет уже по длине волос. Я вообще хотела обратить увагу дорогие глядачи, что вот, э, тут обязательно должны быть такие э, закругленные Опять же, кинчики. Это, идет защита, это идет защита для нашей кожи головы, чтобы мы не повреждали Потому... из-за этого выпадения волос и также сама э, ломкость волос. Поэтому это не трудно, да, приобрести нужную для нас расческу и пользоваться, а эффект он будет виден. Однозначно, тому що а, расчесалась, да пішла. Ні, такого не должно бути. Якщо ми ухажуємо за своїми волосами хоча б трохи, значить ми должны ухажувати начиная з правильного підбору розчосов для наших любимых волос. Давайте тебе про шампуні поговоримо. Давайте. Як правильно вибрати шампунь? Зараз їх велика кількість, одні для світлого, інші для темного, ті для об'єму, щоб не розклеювались. Чи це рекламный хит, чи все-таки есть потреба вот так вот дифференцировать шампуни, подбирать соответственно до своей с волос. Нет, Танюш, ну это не то что рекламный е ход, это на самом деле вот у каждого свой тип волос, да, как свой тип кожи и так далее. И это и клиент должен подобрать для себя ту шампунь, тот бальзам, ту маску, которая именно подходит к его типу волос, да, потому что если, например, у нее ломкие, сухие волосы, и она подберет просто для а, всех, типов, для вот всех я... типов, да, конечно, это может быть, но, конечно, лучше выбрать увлажняющие, питательные, для объема, да, что у нас, вот какая у нас проблема, мы и должны ее устранять. Вот, например, если... Возьмем для э, окрашенных волос. Мы должны, действительно, если хотим больше сохранить цвет, мы должны выбирать для окрашенных волос бальзам, шампунь, маски. Си... Опять же, рекомендуется бессульфатный шампунь, потому что сульфат что? Он э, вымывает наши полезные компоненты нашего волоса. Что наш э, волос содержит? Кератин, да, он питает, он увлажняет, придает то же самое, э, тот же самый блеск и так далее. Но если мы будем мыть бессульфатным шампунь, опять же, не всем подходит бессульфатный шампунь. Это опять же надо проконсультироваться со своим мастером. мастером, да, потому что они видят, есть специальные препараты, которые смотрят тоже самую конструкцию волос, состояние волос. Но, конечно, больше советуются бессульфатные шампуни. Они э, удерживают вот полезные вещества, Среда не волос. да, с помощью которых и краска да, держится на протяжении больше времени. И, конечно, питает и придает волосам более живой. живе состояння, можна так сказати. Якщо говорити про більш глобальні проблеми, про випадіння волосся, чи є якась норма, от що певна кількість і має в людини випадати, а де ця межа, от скільки має випасти і коли вже треба замислити, що це вже випадіння волосся і що з цим робити? Ну, скажіть, кожен ученый, да, кожен доктор у нього своя методика, як говориться. Ну, по правилам, да, говорить, що нормальна норма випадіння волосся це до 150 волосків в день. Мы, конечно, не будем считать, но если мы видим, что там чуть-чуть при, как мы помыли волос, да, как расчесываемся, там чуть на расческе, это нормально, потому что сейчас вот такой период, авитаминоз, да, нервные стрессы, у них всегда, ну, у каждого всегда есть... Нервные стрессы, да, жизненные, жизненные какие-то вопросы и так далее. Но если, конечно, мы помыли волосы и, и, нас вся ванна и, и нас вся ванна в волосах и мы этот крут добавляем, чтобы это, <laughs> чтобы прочистить, да, вот чуть-чуть с юмором, потому что ну, все проблемы дим? решаются. Особенно если это не проблема. Такое, то мы Обязательно, Конечно, мы идем. Все зависит, опять же, от подхода к волосам, от за должен быть правильный уход, начиная с расчески, начиная с шампуня, бальзамом, маски и заканчивание ну окрашивания. опять же, смотря, какой мы краской Окрашиваемся. Мы должны окрашиваться беззамячной краской. Сейчас очень много есть э, хороших, действительно беззамячных красок Вот, например, у меня в салоне э, Александра мы пользуемся ОВ Это чистая италия. Это беззамячная краска на основе растительных компонентов, где тоже э, масло одного дерева, масло органы, масло шея э, кератин. Вот эта маска не то что окрашивает, она действительно придает блеск и питает волос, и увлажняет волос. Действительно очень хороший результат. Поэтому, если есть, отвечая на ваш вопрос, если есть выпадение, такая проблема, как выпадение волос, мы в первую очередь подбираем правильную расческу, Моємо голову правильним а, шампунем. Да, правильним шампунем. Захищаємо термозащитой, делаем спеціальні масочки і красимося, красимся правильними красками. Ну, звісно, є дополнительные средства. Давайте ми про ці засоби спеціальні. Поговоримо після сюжету. Ми маємо сюжет про те, як відбувається догляд за волоссям, правильний догляд у салоні. Прошу, давайте переглянемо. Іра фотограф-початківець. Вона допоможе нам провести експеримент і з'ясувати, як зміниться волосся після процедури професійного оздоровлення. Після покраски амбре у мене дуже стали сухі кончики, і в общем щось з цим робити. Вони дуже путаються і, взагалі на вид ужасно це все. Сеанс салонного догляду розпочинається з розчісування та миття голови. Проста і дієва порада: шампунь, бальзамополіскувач, маску та інші засоби слід обирати з однієї серії одного виробника. Тоді вони зможуть підсилювати одне одного. Для іриного висвітленого волосся майстер рекомендує маску на основі африканського масла ши. Воно живить, відновлює структуру і втримує вологу всередині кожної волосини. Волосы должны быть настолько влажные, что прям должно с них, вот мы должны выжимать, должна вода быть, чтобы маска хорошо могла пропитаться. Маска сама по, эм, очень густая, и если нанести на не сильно влажные волосы, она начинает сбиваться в комочек. Очень трудно ее потом будет по всей длине распределить. Залишаємо маску на чверть години і трішки нагріваємо, аби компоненти швидше активізувалися. Висока концентрація вітамінів А, Е та Ф, аминокислот і кератину повинні додати м'якості та діамантового блиску. Дуже добре не лінуватися і періодично робити масаж шкіри голови. Тоді волосяні цибулини почуватимуть себе краще і головні болі не турбуватимуть. В Принципі, після кожної моїки голови, найпросто, що ви можете для себе зробити, це просто немножко помасувати волосся. Волоси, во-первых, будуть лучше рости, кровападок пойдет хороший клукович волос. Ну, це теж приємно для себе дуже сильно. Ось, власне, і все. Знову розчісуємо і злегка вирівнюємо, попередньо обробивши коси засобом для термозахисту. Це просто супер. Це саме те, що я хотіла, і результат, дуже мене впечатлив. Просто те, що було, і ось це вони стали м'які, просто ідеально. І це зауважте всього лиш одна процедура. А якщо провести повноцінний комплекс, то ефект 100% не забариться. Дорогі глядачі, повертаємося до нашої розмови про здоров'я волосся, про випадіння волосся. От зараз про нього й поговоримо. Які маски нам можуть допомогти, щоб волосся не випадало? Ну. Помимо масок есть специальные вот восстанавливающие, специальные реконструкции для волос, восстановления. Вот Опять же, в нашем салоне есть такая реконструкция восстановления волос, реставра. Что такое реставра? Эту систему по уходу за волосами я приобрела в Киеве. Ежегодно проходит выставка. Очень много можно купить полезного, действительно очень хорошее средство. Реставра э, – это средство на основе стволовых клеток швейцарского яблока. Что такое стволовые клетки? Ну, да, чуть, все знают. Да, чуть-чуть коснемся косметологии. Это идет для омоложения нашей кожи. И так же самое мы должны омолаживать наши волосы, чтобы они не старели, чтобы не выпадали, чтобы не было сечения, чтобы были… Блыск здоровый. Да, близко здоровый. Поэтому мы используем реставру. Есть э, три этапа. Специальные, специальные маски, специальные спрей, специальный шампунь, э, специальные э, термозащиты идут. Но это все делают э, специалисты, конечно, это идет комплекс. Специальный специалист, который я уже очень много сделали и действительно очень хороший, очень хороший результат. Когда вот его результат? За сколько процедур вы знаете, можно Да, чути? сразу, сразу чувствуется после первой процедуры. Но рекомендуется, конечно, сделать хотя бы минимум три раза. Да, были у нас проблемы, приходит клиент, говорит, тут у меня выпадение волос, пожалуйста, помогите. Мы именно использовали эту косметику, реставру эту процедуру. И слава богу, все хорошо, эта проблема ушла, она довольна. Но и поддерживаем вот раз-два месяца можно делать, опять же, оно не помешает, поэтому на себе проверяла? Конечно, конечно, ну <с вам нравятся мои волосы? Вот, конечно. Вы знаете, Танюш, и чтобы рекомендовать и что-то пускать, да, давать вход в работу, я обязательно проверяю на себя, на себе обязательно, потому что я сначала попробую, мне надо переубедиться. Хорошее или но, потому что, опять же, покупая, тестировать и так далее, оно все есть. Но опять же, надо краще насобиться. <звы> да, краще насобиться, однозначно. И тогда уже, конечно, я рекомендую. я принимаю и так далее. Мы в сюжете бачили массаж шкиры головы. Чи можно его делать в дома? Как часто? Конечно, конечно можно делать дома. Это не обязательно вот захотела массаж головы, все, я должна идти в салон и так далее. Нет, даже вот утром, когда мы расчесываемся правильно, деревянной расческой, вот, мы можем делать массаж. Мы обязательно должны делать массаж хотя бы 7-10 минут раз в неделю. Потому что, опять же, идет циркуляция нашу Нашої коже голови, да. збагачуються кров'ю, да, і... да, навіть кажуть, конечно. що головний біль можна таким чином конечно, знімати. Це конечно, йде релаксація, це йде, идет... ми розслабляємося, ми мы... Корисно для всього організму, а не тільки для да, волосся. Да, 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 Пані Тетяно, ще таке запитання. Деякі дівчата, коли прагнуть відростити волосся, вони по кілька місяців намагаються його не стригти. Это неправильно, Танюш, Это неправильно. Это потому что волос наш растет не только от луковицы нашей, да, он растет и в длину. Поэтому, опять же, рекомендация хотя бы раз в, в два месяца. Мастера же не забирают много, они пол сантиметра, хотя бы, ну, чтобы освежить, да, чтобы, можно, так сказать, дать дышать нашим кончикам, да, потому что они там забиваются. Поэтому мы должны освежать хотя бы раз в два месяца наши кончики. С помощью этого мы улучшаем рост волос. Это Они все швидше будут звучайно, звучайно. Это все взаимосвязано. Есть такая процедура в салонах ламинирование волос. Угу. Кому она курисна? Чи варто ее делать? Ну смотрите, ламинирование волос это идет. Во-первых, это идет для объема, для блеска волос. Поэтому и брюнетки, и блондинки, и рыжие, и натуральные волосы позволяется делать такую процедуру, как ламинирование волос. Чем ей суть? Чем она дает волосю? Во-первых, блеск очень хорошо придает блеск, объем, потому что э, мы обволакиваем каждый наш волосок, и он становится более гуще, более толще. Поэтому с помощью этого придается объем волос, блеск, увлажнение, обязательно увлажнение идет. И питание. Все процедуры, которые мы делаем для волос, та же самая реставра ламинирование, кератиновое, там, выправление, восстановление, мы питаем, да, так как мы каждый день питаемся, это 5-6 раз в день, ну, это опять же по правилам, так мы и должны питать свои волосы, кормить их. Патому ми ще з вами в салоні розмовляли. Ви розповідали про те, що існують спеціальні такі прасочки, які заклеюють ось ці розбурхане волосся. Конечно, конечно. Це салонний метод вдома такої прасочки в людини не може. бути? Оп'ять же зараз на даний момент можна все купити. 21 век на улице. Но это да? не та обычная прасочка, Конечно, конечно. Есть просто утюг да, для выпрямления волос, а есть специальный утюг, которым мы пользуемся, опять же, в моем салоне, вот, который вот мы обогащаем наши волосы, питаем наши волосы и потом заклеиваем, закрываем наши чешуйки. Потому что если простым утюжком, да, оно через 2-3 мойки, оно вымывается. Вот все, что мы сделали, оно вымывается. А с помощью специального профессионального утюга мы заклеиваем. Вот поэтому больше удерживается то, что мы, можно так сказать, дали кушать нашим волосам. На устанок запытания такое за Насколько я знаю, у вас салон – это такая родинная справа, и названный он не просто так Александру. И расскажите, пожалуйста, несколько слов. Ну, Александр действительно… Это моя душа, это мое детище, можно так сказать, это мое первое дело. Я также сама учусь, решаю какие-то вопросы. Я знаю, Александра, вы... это моя мама, да, салон красоты назван в честь моей мамы, я ее очень сильно люблю, очень уважаю, вот. И тому в салоне, может быть, уж хочет створить домашнюю кухню? Конечно, пушку. вы знаете, мой салон отличается не только профессионализмом, да, но... Он у меня душевный. Опять же, говорю по словам своих клиентов. Я не хочу, чтобы люди приходили и просто обслуживались, да, и уходили. Я хочу, чтобы они чувствовали себя как дома. И на самом деле, слава богу, это у меня получается, получается у моих специалистов. Люди приходят, и они мне до такой степени благодарны, что они расслабляются. Иногда просто засыпают во время педикюра. Они засыпают во время там прически. На самом деле, потому что запашна кава, очень гарна, розмова, да, гарна атмосфера. атмосфера, тепло. Понимаете, Но то запросить, будь ласка, бы где найти ваш салон, где відчути эту домашнюю атмосферу. Обязательно. Приходите, я буду очень рада вас видеть. В первую очередь мы сделаем все, что вы пожелаете на, высшем уровне, потому что мы любим свою работу, а если человек любит свою работу, он ее делает идеально. Я так считаю, это мое мнение. Находимся мы в городе Винницы, проспект Юности 6А. Нас очень легко найти в интернете. Просто Александра, Александра Вишенская и сайт, адрес, телефон. Будем рады вас видеть. На у нас есть добрая традиция, побажание от гостя для наших глядачів. Как мастер красы, скажем так, побажайте что-то нашим глядачам. В первую очередь желаю вам здоровья, да? Так как сегодняшняя тема касается здоровья наших волос, Желаю здоровья вашим волосам, желаю, чтобы вы пришли к правильному уходу за своими волосами, потому что если ухоженный волос, не обращается внимание можно так сказать, уже на одежду, сразу что бросается в глаза, ваши волосы, поэтому чтобы вы всегда были рады, как лежат, как, укла... как выглядит ваша укладка, чтобы на вашем лице всегда сияла улыбка, і вот эти волоси завжди вот за собою, манілі и... І... захоплені погляди. Да, захоплені так. погляди. Спасибі вам, що ви прийшли до нас. Корисну інформацію, що з гарним настроєм. А вам, дорогі глядачі, хочу нагадати, що нас можна знайти не лише на телеканалі Доба, а також у соціальних мережах. Будемо чекати на ваші коментарі та пропозиції. До нових зустрічей за тиждень. До Спасибо. побачення. До побачення.